медведь. Микки Маус. Я хочу быть похожим на супергероя. Мой любимый персонаж сказочный – это Бен Тен. Мой любимый сказочный персонаж – Зор. Найкращий персонаж – это Попелюшка. У меня два любимых сказочных персонажа. Мой любимый персонаж – это Белль. Мой любимый сказочный персонаж – это Рапунцель. Мой пацан персонаж Зясмин. Вона девчонка, вона помогает всем. Японца – это такая девушка, у которой очень длинные волосы. Она красивая. И еще она в желтом платье. Он в черной маске, у него белая рубашка, черная накидка, черные сапоги, белые перчатки. Это такие перья, они летают, спасают. И они спасают мир от зла. Он превращается в разных инопланетных героев и спасает мир. Потому что он спасает мир.